За минулий рік було ліквідовано більше 70 підпільних ігрових залів та казино. Така діяльність тягне за собою кримінальну відповідальність зі штрафом від 170 тисяч гривень. Человек привлекается к уголовной ответственности. Одним из видов наказания в рамках уголовной ответственности является штраф. То есть он может выступать как основное, так и дополнительное наказание. В данном случае выступает в роли основного наказания. Но это ни в коем случае не административная ответственность. То есть человек получает судимость, он получает пятно на биографии, он получает обязательство уплатить штраф. в случае, если он не может выплатить штраф в определенный срок, то Наказання йому заміняється із розчота 8 неблагаємо нового мінімум до граждан до невыплаченных виплачених виде штрафу на один день лішення свободи среднім наказання 170 сімдесятися штрафу привчається в случаї ні виплати його в 5 лишних для лишения свободи. Резонансний випадок, що трапився на мікрорайоні ювілейному, сколихнув громадськість міста. Активісти виявили підпільний ігровий зал, розтрашили обладнання у ньому і опісля викликали міліцію. Коментар з цього приводу дав прокурор міської прокуратури Сергій Гриша. Активная гражданская позиция граждан ⁇ это очень хорошо. Но э, чего, что они добились в этом случае? Они разрамили зал, побили оборудование. Да? То есть, ну, там, оценку их действия мы давать не будем со стороны закона. Все же, их намерения были направлены на, на, в лучшую сторону. Но э, что стоит этому предпринимателю, организатору игрового бизнеса? Снять новое помещение, поставить новое оборудование и, в общем-то, продолжить свою деятельность. Ущерб, который они ему причинили, он окупит за три дня. Все. А, к сожалению, вот эти вот люди, которые так поступили, они не имеют права, да и не могут. И не было достаточно навыков для того, чтобы собрать доказательства надлежащим русле ключе и правильно. Для того, чтобы потом подтать ну, материалы проваджения в суд. То есть, <клёх> даже если это и будет, да, то есть милиция выехала на место, тоже зафиксировала, но не было проведена ни контрольная закупка, не были проведены ни следственные действия. Не было проведена первичная никакая работа. Не был зафиксирован факт игры, надлежащим образом зафиксирован, с соблюдением норм Уголовного процессуального кодекса Украины. Соответственно, даже если это подобное дело пойдет в суд, суд признает данное доказательство недопустимым и будет по большому счету прав, поскольку они действительно будут собраны с нарушением норм ПК. Сергій Гриша наголошує, що інформацію про діяльність ігрових залів слід повідомляти органам міліції чи прокуратури однак, інформатор обов'язково мусить представитись, щоб передані ним дані можна було використати для відкриття кримінального провадження.